Меняйте акцентные детали, обновите декоративные элементы, такие как подушки, покрывала, карнизы, вазы, свечи и другие аксессуары. Еще очень легкий и быстрый способ, друзья, менять кардинально интерьер – это красить стены. Покрасьте стены в новый цвет или добавьте одну акцентную стену. Кстати, у меня классный выпуск про акцентные стены, тоже рекомендую смотреть. Это могут быть обои или декоративная краска, это уж прям для, так скажем, для простой простоты.